А вы знали, что в Казахстане никогда не храпят? Они знают действительно действующий метод. Для этого они берут вот такой пакетик с застежкой. Нету такого, можете взять обычный пакет в принципе. Потом, после этого, берет 2 зубчика чесночка и вот так прокалывают, чтобы он отдал свои ароматы. Ложат это в пакет. Чеснок уменьшает отек слизистой, и его пары дают прекрасное дыхание. После этого взяли ватный диск, 4 капли мяты, будет достаточно, которая расслабляет горло, и ближе к голове кладем. Они кладут это под подушку, и будешь спать всю ночь. Если у тебя сильный храп, перед этим выпей чай с имбирем и с медом. Пользуйся, храпеть не будешь. Действительно классный метод, сохраняй. А вы знали, что в Казахстане